28 апреля 2016 года около 21.00 в одной из квартир Долгинцевского района по улице Водопьянова произошла ссора между мужчиной 58 -го года рождения и девушкой 95 -го года рождения. В ходе ссоры девушка нанесла ножом многочисленные отрезанные раны мужчине, после чего он скончался. Я вечером пришла к своему знакомому. Мы с ним выпили, посидели. Он начал до меня домогаться. Я ему сказала нет. Ему это не понравилось, он не бесился. пошел на кухню за ножом, пришел на меня с ножом, толкал меня за руки, угрожал, если у нас сейчас ничего не будет. Или, ну, что -то со мной сделает? мне надо раститься. Или, или, или короче защищаться. но mm -hmm. я начала защищаться руками, порезала руки себе, сломала палец, выхватывала ему с рук, после чего опять завязалась драка. дальше я не помню, я убежала Она была у нас 21-23 пришла. Она сказала, что драка была. У нее были не только сумка, у нее руки проезжали. Помыла руки в ванной. В ванной в веку, в веку, в веку. А через минут, наверное, 15-21-45 позвонила в своей квартире, где она проживает. Потом, что к ней приехала скоро помощь, чтобы ее порезы были. Милиция зашла в квартиру. Сумка ее. Раньше она не ходила. Я принесла вчера вечером дочь, на Правнучка наша. И э, этой Кате э, дочь у нас. нормально. В настоящий момент подозреваемая задержана в порядке статьи 208 УПК Украины, дает признательное показание, ведется следствие.